Были какие-то шансы. И во втором матче получ... хотели уже добиться победы, чтобы уже наверняка выйти. Но не получилось. И пришлось в третьем матче уже все показывать. И доказали, что мы можем и вышли. Украина, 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 Украина. Сегодня молодцы. Просто поздравил их. Откровенно они. Ну, у нас есть свои личные разговоры, которые мы так поэтому просто поздравил, сказал, сегодня вы сделали большое дело, а завтра уже будет следующий, следующий день и новые цели. Поблагодарить всех вас за самоотдачу, поблагодарить вас за ваш труд. Огромные слова благодарности передать вашим футбольным клубам, вашими академиями, вот его до... Києва, всі матчі на такому рівні дуже складні. І напевно, що останній матч вирішальний виявився найцікавішим, най... таким... найемоційнішим, тому що у нас стояло, У нас в кожному матчі стояло завдання тільки перемогти. Але в останньому матчі нам нічого не лишалося, як тільки перемагати. І на останніх хвилинах ми всі пішли вперед, всі жили до останньої секунди, переживали, і все ж таки у нас вийшло.